Kia Rio 1, по-моему. Устраняем стук направляющих. Вот они тут болтаются. Конкретно. Но машина обслуживается у меня только. Я знаю, туда никто не лазил. И вот когда залезли мы менять диски, вот обнаружил, что приклеены колодки. Вот я вспомнил, что сам клеил. И клеил от того, что направляйки тарахтели там. Вот, значит, на Виктора Рейнса намазывал вот эту часть колодки. Ну, соответственно, вот здесь вот эти ухи надо изнутри намазать. Проверенный метод. Пользуйтесь.